Привет! Ранее я изготовил маленький гриндер под узкую ленту. Ссылку оставлю в описании. Это для каких-то мелких работ, либо заточки инструмента. Сегодня же мы будем изготавливать из той же болгарки гриндер под широкую ленту шириной 50, длина 610. Это стандартная лента для гриндера. Вот это керамика. Это другая, не знаю что, взял на пробу. Это фирменная лента, под нее и будем делать. Размер стандартный. Для начала возьмем 50-ю полосу, просверлим в ней отверстие, чтобы поместился вал. Ссылку на елочку я оставлю в описании. Далее нам нужно изготовить что-то наподобие этого крепления. Я взял кусок трубы подходящего диаметра. Здесь у нас 8 миллиметров, значит рисуем здесь 8 и вырезаем. Получаем кольцо, которое подходит на болгарку. Теперь берем болтик под шестигранник, 2 гаечки, приварим их вот сюда. Одну из гаек я рассверлил. Получается у нас вот такой кронштейн. Одеваем его на болгарку и приварим к полосе. Сделал пока на 2 прихватки, потом обварим. Начало положено. Выглядит это вот так. Теперь нам понадобятся ролики. Один ролик я уже ранее изготовил, он успел поржаветь. Это кусок трубы, в которую я вварил гайку от болгарки. Просто положил, поприхватывал, прокрутил, отцентровал и сварил. И получилась вот такая конструкция. Ее мы устанавливаем, шайбу оригинальную одеваем обратно. Приводной ролик у нас есть. Что же нам делать со вторым роликом? Я взял натяжной ролик от автомобиля, не знаю от чего это, выглядит он вот так. Это ролик от Volkswagen, фирма INA 5745 15.01. Далее я взял патрубок Volkswagen Audi, если это важно, от радиатора. И натянул его на ролик. У меня их 2. И у нас получилась вот такая бочка. Ее мы и будем использовать. Посмотрим, что из этого выйдет. Ролик получился резиновый. Пока мне все нравится. Для верхнего ролика я изготовил из 2 пластин такую конструкцию. Здесь 18. Я сделал елочкой, так как этот размер имеет 18. Внутри резьба М8. Мы вставляем вовнутрь. Здесь все плотненько залазит. Закручиваем болтом. Теперь здесь я насверлил отверстий, изготовил еще одну пластину, так как конструкции этого будет недостаточно по жесткости. Будет с этой стороны стоять еще одна пластина, я ее здесь проварю. Я не хочу здесь давать шов, это все спрячу. Вот так будет работать натяжка ленты. Далее я изготовил площадку из той же 50-й полосы, сюда вварил 15-ю полосу. Объяснить сложно, будем варить. Теперь нам нужно убрать вот эти все заусенцы от сварки и отцентровать наш ролик. Включаем 2-ю болгарку.
На третий день работы, среди этого беспорядка, который я развел, я уже забыл, что я начал делать. А, точно, я же гриндер делал. Вот он. Ну, посмотрим, что же я сделал. Вот эту площадку все-таки я отрезал и сделал ее на 2 болта, она двигается. Чтобы можно было отрегулировать площадку, чтобы она хорошо прижималась. Выглядит это вот так. Сам механизм натяжки я сделал на пружине. Спрятал это вовнутрь. Вот здесь имеем пропил. Это 2 неудачных механизма. Приварил площадку 12 миллиметров. Какая была, такую и приварил. Я ее сделал нерегулируемую. Мне и так подходит. При первом запуске оказалось, что здесь недостаточно жесткости. Верхняя часть немного вибрирует. Потому я решил еще приварить дополнительно уголок. Вот сюда. И этого будет уже, я думаю, достаточно. Вот так получилась конструкция. 3 крепежных отверстия. Будем крепить к стене. Натяжной ролик выглядит так. Здесь вставляем пружину. Натяжка. Так как лента убегает только в одну сторону, здесь установим барашку. Тем самым мы будем отодвигать ролик. Нужно совсем немного. Лента будет возвращаться. Такой механизм я решил сделать. Спрятал это все вовнутрь. Сейчас это все крашу. Вот что получилось. Такая достаточно увесистая конструкция. Здесь приварил уголок. Выглядит вот так. Давайте теперь ее соберем. Вставляем натяжной ролик. Механизм натяжки происходит вот так. Нажали. Одели ленту. Итак, вот что получилось. Закрепил к стене на 3 дюбеля. Провод спрятал вовнутрь. Установил над розеткой. Вот так оно выглядит. Давайте его запустим. Установка ленты происходит нажатием на эту клавишу. Все, лента установлена. Теперь включаем. Включение здесь происходит удобно под левую руку. Лента сейчас убежит. Мы ее отрегулируем этим роликом. Давайте возьмем железку и ее обработаем. Смотрите, какой идеальный срез. Также можно работать с деревом.
Как все ровненько, да? Вот, например, у нас не совсем ровная деталь, а мы хотим сделать ее идеально ровной. Давайте ее обгрызем. Кто интересовался, знает, сколько стоят гриндеры. Этот получился мне ценою в 2 наждачные ленты. Я их купил готовые. Также взял профиль. Этот у меня был кусок. Ну и остальное все хлам. Плюс болгарка, которая также имелась. Ленты я заказал готовые. Зеленые это керамика, коричневые как-то по-другому называется. Размер ленты 610. Также я уже видел в магазине есть сотая лента. Это имеет ширину 50. Есть лента 610 на 100. Продается она в свободной продаже. Ее можно разрезать пополам и обрабатывать. Как она будет работать, не знаю. Эти ленты для металла. Металл, алюминий, твердый сплав. Те ленты рассчитаны для дерева. Как они будут служить, не знаю. Вот такой бюджетный станочек получился. Обработка просто идеальная. Работать одно удовольствие. Надеюсь, у кого-то из вас такой появится. Изготовить его несложно. На этом все. Спасибо за внимание. До новых встреч. Пока.